Так, плоховато видно, что-то на солнце нет. Плохо вижу. На солнце насмотрелся, ничего не вижу. Стреляют голуби. Погнал их. Напуганные. Голуби на 300 метрах. Чуть на проходе. Не знаю, камера берет, нет, слепую я снимаю. Сейчас посчитаю. Раз, два, пять внизу и семь выше. На проходе немножко. Хорошо грибанули. Низко идут. Облачка такие белые. Низкие облака идут. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Не хватает верхних? Не, не хватает. Облака идут выше. Хорошо. Хорошо грибанули. Семь штук. И Сашин там бурый. Наверное, бурый не сядет, Санин. Он на такую высоту первый раз поднялся. Если он не сел. А ну-ка, может, он сел? Пара каких-то голубей села. Не пойму, что с камерой. Пришел сокол, атакует. А, это не сокол, это, блядь, этот. Это колбаса. Колбаса как сокол. Колбасу я попутал с соколом. Ох и крылья. О-о-о-о, молодцы. На высоту за 300 метров поднялись. Где Андрюха? Ушел барбос. Хорошо набрали гору. Несколько штук. Облачка идут низко. Молодцы. Чтоб их сейчас не прихватило. Низкие облака идут. 5 штук. Высоко. Метров 300-350. До 400, наверное. 4. Молодцы. Хорошо вырвались. 6 штук. Над домом стоят. Не знаю, камера берет, нет, зараза. Ничего я не вижу по солнцу, бляха-муха. Ну ничего не вижу, блядь, все чепотеет, чешу вообще вслепую. Хорошо стоит шестерка. Крученные две середки. Надо будет на него посмотреть, погонять. Еще что-то накрутится тут внизу. Голова моя не устает за ним. О, что творит. Уля. Надо на баню ехать, хотя они все не слетают. Потеплело. Плюс 15, плюс 16, наверное. Тепло. Они не послушны. Сегодня не буду их кормить так. Чуть-чуть. Посыплю за монеты и все. Уля. Уля. Улю. Руслан на головочке. Улю. Уля. Сашин темноголовый. Никак не долиняет крыло. Колбаса. Сегодня ему мыши не дали летать.
Уля-уля. Улю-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 лю.